strāpnē es tādā ziņā, vai ne? Bet kaut ko tādā, jūs esat atnākuši sēdīgā vietā. Ko mēs Dievu slavēsim un viņu pielūksim, ne? Un tad atnāk Dievu klātbūt, un Dievs darīs tās lietas, kas, ko mēs gaidām. Mēs gaidām brīnums, mēs gaidām dziedināšanas, mēs gaidām katrs kaut ko mēs gaidām. Un Dievu, jūs ir Dievu iespēju to darīt, ne? Atver savu sirdi un no visu savu sirdi slavē un pateicies viņam. Jo Dievs nemeklē skaistus balsus vai kaut kāds īpašs instruments. Viņš meklē vienkārši sirdi. Vienkārši patiesu īstu sirdi. Es viņu tiek pielūgt. Halleluja! Oh,
skogu, mes gaidīsim to kungu, mes gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to kungu, mes gaidīsim to kungu, mes gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to kungu, mes gaidīsim to kungu, mes gaidīsim uz to. Spēku saņemsim gaidot uz to kungu, mes gaidīsim to kungu, mēs gaidīsim uz to. Mans Dievs, Tu valdi.
jo šeit ir īpaši vieta šodien. Mēs esam altāri, mēs ceļam altāri šajā vietā. Ar savu klātbūtni, ar to, ka mēs esam šeit sabraukuši, ar to prieku, ar to pateicīgo sirdi, ko mēs atnākam. Un mēs aicinām vēl kādu. Pat ja vēl kāds cits nav atnācis, pat ja kāds var rokās teikt dārziņā, kā viņa te teica, ja? Vienalga, mēs sākam, jo šis ir īpašs gads, un šajā gadā mēs ticam, ka Dievs ir visu varam pateicties, visu daru jaunu. Un mēs esam pateikuši arī sev, mēs arī visu daram jaunu. Ja mēs līdz tam šo neesam darījuši, tagad mēs darīsim ik pa laikam, Ventspilī, Kuldīgā, Liepājā, visur, kur mēs kaupam, mēs svinēsim ar īpašiem svētkiem, savu kungu, šo brīnišķīgos darbus, viņa liecības, mēs stāstīsim citiem, jo ar liecības spēku un Kristus asinīm mēs uzvaram vēlnu, mums viņš ir jāuzvar, un neviens jūs to neizdarīs. Un tāpēc šodien mums ir atbraukuši brīnišķīgi ciemiņi, mums ir pāris brīnišķīgs, viens ir dieminieks, otru rīdziniece, bet abi viņi kalpo tagad pavisam citā zemē, Ukrainā, un es zinu, ka jūs dzirdēsiet šodien ļoti lielus Dieva brīnums, ko Dievs dara pie cilvēkiem. Ja viņi kalpo, viņi dzird to, redz to, izbauda to, mums vienmēr ir patīkam dzirdēt kaut ko citu un citu viens, ja? Kur Dievs, jo Dievs runā visur. Un mēs saprastu, ka Dievs runā visur. Un ka nav tā, ka mums kaut kādā mazā mājumā, viņš tikai kaut kur ir, bet Dievs ir varens, viņš dar savus darbus. Tad es šodien aicinu šeit priekšā bērlu Arturu un viņu sieviņu Aļonu, kas vēkā pa kārtēļu kalpos. Arturs, viņš pats pastāstīs par sevi. Vitāks Karls Arturs bija? Vitāks, jā, tā bija. Karls Arturs, karoļi Artur. Jā. Nu, tik boši karoļi. Amen. Karls mīlu Latvijā. Добрый день. Один. И я очень рад вас их видеть. Приветствую. Спасибо, пастор Венеса. Спасибо, пастор Оскар. Да. И я не просто сказал, что я люблю Латвию. У меня есть подтверждение. Я даже жену взял из Латвии. И я когда смотрю на жену, я вижу Латвию. Поэтому я вас люблю. Слава Богу! Аллилуйя! Наш друг и брат Николай Бунгари. Давайте его поприветствуем. Это великий человек. Если ты во время служения увидишь, что за тобой следит такой большой глаз, не бойся. Это Николай. Он тебя фотографирует. Тебя завтра покажет. По всем каналам Латвии. И даже в Америке узнал, что ты ходишь в церковь. Аллилуйя. Аминь. И я рад вообще быть с вами сегодня здесь. И давайте закроем глаза. Даже если ты... А кто первый раз пришел? Первый раз кто пришел? Первый раз. Есть первый раз. Первый раз. Ты еще не был ни разу. Ты, наверное, не был. Все были, да? Все верующие. Аллилуйя. Вот давайте помолимся, чтобы неверующие еще пришли. Давайте закроем свои глаза. Откроем свои сердца для Бога и помолимся. Аллилуйя.
Отец Небесный, во имя Иисуса Христа, мы сегодня приходим к Тебе, к Твоему белому престолу, и мы хотим поблагодарить Тебя за то, что Ты даровал нам жизнь, за то, что Твой Сын Иисус Христос умер за каждого из нас. Он умер и за Латвию, и за Россию, и за Украину, и за другие страны. И мы хотим, Отец, чтобы Твоя воля была исполнена, и чтобы Евангелие, добрая новость, она была проповедана по всему лицу земли, и даже до края. И сегодняшний день особенно для меня радостный, потому что я сегодня в твоем доме, в Доме Божьем, для того, чтобы прославить Тебя, для того, чтобы смириться перед Тобой. И, конечно, я верю в Бог, что Ты никогда не приходишь с пустыми руками. Я сегодня открыт для сверхъестественных чудес, которые Ты обещал исполнить жизни людей, живущих на земле. Я готов сегодня принять исцеление, освобождение, и чтобы в моей жизни всякое проклятие было разрушено. Я призываю кровь Иисуса на это место, на косяки окон и дверей, на душу и тело каждого человека. Я прошу Тебя, великий Бог, и сегодня кровь Иисуса вас отберет от земли, небеса, и наполнит небеса, чтобы она была пролита за нас. Я благодарю Тебя, потому что сегодня все обстоятельства в этой жизни, они будут за меня. Ангелы Божьи, я приветствую вас сегодня. Служите нам, Дух Святой. Мы просим Тебя, ведь Ты Господин этого собрания, Ты Царь Царей, Ты Господь Господь. Ты позволь сегодня прикоснуться к Тебе. Скажи сейчас, мое сердце открыто, мой дух открыт, для Тебя, Дух Святой. Я готов к чуду. Я готов посвятить свою жизнь Тебе, драгоценный Иисус, следовать за Тобой. Аллилуйя. Аминь. Аминь. Давайте воплотим. Вы переводите. И я хотел бы несколько слов, да, сказать о себе, да, кто я, и я человек, такой же, как и вы, мужчина, у меня четверо детей, и наш младший сын, Самуил, он приехал вместе с нами. Вот. Я 23 года уже верю в Бога. И больше 17 лет я несу пасторское служение. И когда я пришел к Богу, я был зависим от наркотиков. Я вел не очень хороший образ жизни. И вот вы видите, у меня на лице шрамы. Перед тем, как прийти к Богу, где-то за полгода я попал в аварию. Разбился на машине. У меня было две клинические смерти. У меня зашитый глаз. У меня нету селезенки. У меня была
Была поломана пол спины. Вам я вас посмотрю, Гаус. И врачи. Нарсты. Они мне сказали. Вы не мотаете. Что лучший вариант. Калаба, Катерина, Манадзиве. Это первая группа инвалидов. Да, а первая группа с инвалидитетом. Худший. Слыдакайс. Меня отнесут на кладбище. Меня отнесут в капель. На моих похоронах бы играла музыка. Моя сфера спала музыка. Я бы ее не услышал. Он этого вас не дзердал. Но Иисус пришел в мою жизнь.